Всем здравствуйте. У меня Renault Logan 2. У меня скрип педали сцепления был. Я 2 недели пытался разобраться, почему это происходит. Поменял сцепление, поменял трос сцепления по рекомендации специалистов автосервиса. Истратил порядка 12 тысяч. Мне это ничего не помогло. И случайно, попробовав сам поискать причину, я увидел, что у меня скрипит вилка. Скрипит в области солдатика, вилка по которому ходит. Что я сделал? Я просто сместил вилку на 5 мм вверх. Изменил направление движения, и у меня скрип пропал. Попробуйте, потяните тросик, а другой человек будет нажимать на педаль, и у вас скрипа этого не будет. А чтобы изменить направление, нужно направляющую, которая держит трос, отвернуть, там 16-я головка, и приподнять на сантиметр. И вы увидите, что изменив направление троса движения по вилке, у вас скрипа не будет. Это реально, это работает. У меня получилось. Пишите мне, я вам отвечу, подскажу, как это правильно сделать. Не надо сразу бежать, менять трос за 3000, 2800 он стоит плюс замена. И не надо сцепление сразу менять. Потому что, деньги трудом достаются. 12 тысяч это очень дорого. Мне обошлось все это действие в 10 минут потраченного времени. Поэтому я готов помочь, пишите. До свидания.